Всем привет! Сегодня мы притворяемся нубкой в Hi-Rise. Мы будем искать человека, который захочет с ним подружиться, то есть мы предложим подружиться, а потом будем у него выпрашивать голода. Я начала там уже делать скин. Я на всякий случай это записала. Если что, не обращайте на посторонние звуки, они могут здесь быть. Значит, я искала человека, но мне попадались ночью, либо такой неподходящий комнат. Вот, нашла человека, который сюда появился. Писала ему привет. Она была сначала ФК, переодевалась, то есть, а теперь я написала привет, она немножко помямлила, то есть. И вот ответила она уже привет. Спросила, как дела? Ответила отлично. А потом я спросила, будет ли она со мной дружить. Она согласилась дружить. Я подписалась, на меня написала взаимно. Вот он написал ЛС. Я решила скопировать, просто так написать. Скопирую, чтобы ставить в ЛС. Потом мы начали разбираться, там уже увидите сейчас. Ничего не вышло. А дальше мы разбираемся, как давать голды и т.д. Она играет, сама играет один. То есть какая-то девочка написала мне. Смотрю свои посты. Вижу, девочка другая сидит и понимает, что она у меня сидит. То есть, а дальше я не записала этот момент, как я заходила в комнату. Я переоделась вот там уже. Говорю, что это была проверка для добро, насколько она добра мне. Она мне, кстати, дала голд. Да. Я отправила 5 голд. А потом еще один. Это... Но это не записалось. А что там спойлеры, не понимаю, конечно. Вот и говорю. Всем пока. Рада видеть вас.